Майк, Дэйв, вы мои братья, и вы обязательно должны быть на нашей свадьбе. Но только с девушками. Просишь нас прийти с девушками? Да. Что? Обкурилась точно! А пивной фонтан на кого оставишь? Да, вдруг туда харкнет кто-нибудь. Я так трипак чуть не подхватил. Мы приколисты. Если не мы, гости перемрут от скуки. Это только ради тебя. Надо нарыть нормальных девчонок. Ради Джинни. А где их взять-то? Что? Меня только что осенило. Майк и Дэйв Стэнгл ищут себе спутниц для свадьбы своей сестры на Гавайях. А не слетать ли нам на Гавайи? Девушки должны понравиться маме и, главное, сестре. Приличные будем, обосраться и не встать. Уходят! Не ссы, подруга. Девушка, я не сиськи щупаю, а сердце. Мой герой. Я ее спас! Жива! Я ее спас! Бабуль, это Элис, она жутко умная. У меня свой хедж-фонд. Я хеджарю, меня хеджарят. Татьяна, учительница. А ну гребите отсюда нахрен! Оглохли? Шивота! Джинни, знакомься, это наши спутницы. Вы такая милая пара. Спасибо. Крошка, по швам на нем не трещишь? Оу! Кто они такие? Вы чё, дурь шмалите? То рано встает, тому джа подает. На вас бабуля смотрит. Старая кошелка хочет пыхнуть. Нас надули ради халявной поездки. Ау! Давай, Майк, не очкуй! Я буду жить вечно! О, блин! Ложись! Заметно. Ты как первый блин. Таким комом, что на стол подать стыдно. Лучше сразу в ведро. Ты ж надо было так всю свадьбу обосрать! Бегите, лошадки! Ты под кайфом? Дэйв, скажу правду. В прошлой жизни я была лошадью. Что? Это все девчонки? Не в них проблема, а в вас. У меня сил не хватает. Помоги ей расслабиться. Это называется пингвин на горе. Бешеный шаг. Глазки закрой, чакры открой. Свадебный угар. Что дальше? Случайно увижу, как мама, папу чупа-чупсит? Что это значит? Это я только что сам придумал. Что это значит? Это кулачок в заднице, Дэвид. О, нет! А ручки-то вот они! И туда-сюда! Чупа-чупс, чупа-чупс!